Вот Виктор Григорьевич Комиссаржевский говорил о нашей профессии. Причем очень деликатно. Я от режиссера ожидал худшего. А я все время уже с середины вечера думаю, знаете о чем? Что ну вот с годами я все больше и больше нашей профессии удивляюсь. Тем не менее, не перестаю ее любить. Вот я вам сейчас расскажу свой сегодняшний день. Значит так, 9 утра. Примерка театрального костюма в мастерских театра. Мастерские не рядом с театром, значит, это какой-то крюк, потом переход на репетицию. С 11 до 2 репетиция, трудная. После репетиции, с 3 до 5 заседание художественного совета, на котором я обязан быть в театре. Но это уже легче, тут же. Затем спектакль драматический, трудный. Потом я явился сюда отдыхать. И действительно отдыхаю. Вот поэтому, так сказать, сияние смеха на моем лице. Хотя я представляю себе, что со стороны, понимаете, этот отдых может выглядеть несколько странным, потому что он выглядит продолжением моего рабочего дня. Вот. А на самом деле все-таки отдых. Правда? Да, но он не во всех профессиях возможен, Кира Петровна. Можете вы себе представить, скажем, ну, парикмахер отработал 7 часов, пришел домой, поужинал, значит, умылся, и потом, так сказать, в виде отдыха, так сказать, в порядке мечты, подстриг еще парочку соседей. Это нереально. Нереально. У нас реально. Сколько раз я наблюдаю, вот в этом же фойе дома актера, после труднейшего репетиционного дня, скажем, или даже не после репетиционного дня, а к ночи уже, что еще, так сказать, утомительнее, стоит стайка молодых актеров. И не только молодых, между прочим. И они умирают от смеха. Кажется, что смех разорвет их на куски. Они рыдают от смеха. Совершенно ясно, что сейчас создается будущий капустник. Да. Кстати, как вот технически поступить. Очевидно, некоторые телезрители могут не знать, что такое капустник. Так вы расскажите. Куда, где? Туда рассказывать. Да. Так, для незнающих слово капустник. Значит, оно обозначает это странное слово, такое... От какого слова речи? Все объясню. Нет, это постепенно. Не надо, профессор. Все будет. Значит, оно обозначает сугубо внутритеатральное, сатирическое, пародийное, шуточное, как хотите, представление. Причем вошло оно в быт, Сурен Акимович, вошло оно в быт со времени нашего великого актера Михаила Семеновича Щепкина. Вот с тех пор, когда у Щепкина за большим столом вечером после спектакля собирались актеры, шутили, смеялись, острили, разыгрывали всякие сценки. А на столе стояло традиционное блюдо, Михаил Иванович. На столе стояло традиционное блюдо, большой пирог с капустой. И так бывало ежевечерне, и вот отсюда и возникло слово «капустник». Исчерпывающе. Очень мило. Это вот хозяин. Очень мило. Профессор Плят нам дал чудную справку, причем, серьезно говоря, он дал нам чудесную справку о том, что... Я благодарю вас. Чудесную справку о той замечательной традиции, которую ввел в быт артиста Михаил Семенович Щепкин. Это чудно. И до сих пор почему-то у нас сейчас, мы боялись этого слова, товарищи, если на то пошло. Капустник, так куда-то все прячутся. Оказывается, это великолепно. У Щепкина собирались лучшие люди, интеллигенты тогда. Собирались, они вот делали пародийные сцены, и тогда была халтура, которую они высмеивали на своих этих самых вечерах. Это было, может быть, друзья, может вы проиллюстрируете, как был у Щепкина этот самый какую-нибудь сцену? Нет, мы это у Щепкина не бывает. Я знаю, не бывает. Но все-таки, поскольку вы профессор, вы, может, проиллюстрируете? Не, так сегодня с Владимиром Аркадьевичем? С Владимиром Аркадьевичем. Да нет, у нас нет этих. А что? Ну, какую-нибудь пародийную сценку, кого-нибудь что-нибудь сделаете. Которую вы делали. Это было давно, 25 лет тому назад, Да. мы были молодыми. Ну, в общем, они не сделают. У нас была пианистка Мария Грой, ее нету здесь. В общем-то, они отказываются. Отказываются. Нет, мы бы рады в порядке нашего но... Да, ничего не выходит. Да, Ничего, мы не будем задерживаться, время уже позднее. У нас есть, товарищи, очень два веселых, великолепных артиста эстрады. Виртуозный свист, художественный виртуозный свист. И вот эти два товарища нам сейчас и покажут эту сценку. Вы готовы, друзья? Вот.